Всем привет, меня зовут Драгон, и сегодня мы с вами поговорим о прошедшем на днях ивенте Traitors Moon Хан Шоудауне и непосредственно в чем вообще была суть этого ивента, зачем, почему и как. В общем, ивент с геймплейной точки зрения был абсолютно такой же, как и раньше. Нужно было ходить, ломать какие-то волосатые яйца. Яйцо улетело, блять, под скамейку, ну какого хера? Нужно было ходить ломать какие-то чучела. Лонгому вкусе. Нужно было ходить лутать охотников, выносить награды. В общем, все как в общем, абсолютно все как всегда, кроме наград. Награды в этот раз были очень странные, и количество поинтов, которое было необходимо для завершения этого батл пасса, было тоже достаточно большим. Для многих людей даже очень большим. Там, то есть, прям нужно было реально прям нормально погриндить. И что самое плохое во всей этой ситуации, то что разработчики прям действительно вынуждали людей играть, поскольку награды за прохождение этого батл пасса, они были нечестны по отношению к игрокам. А именно, для того, чтобы потестить, поиграть с новым оружием, которое не добавили, то есть это новый этот Goldwall офицер и новый дробовик помповый от Винфилда, нужно было, соответственно, проходить, прокачиваться в этом батл пассе. И, конечно, можно было при большом желании среднего гринда дней за 5 его выполнить. Можно было выполнить его просто не особо напрягаясь, но все равно прям нужно было очень много времени на это все тратить. Награды, в общем, да, как я уже сказал, это самое главное. Непосредственно два новых этих оружия разблокировать, надо, чтобы просто играть с ними. И для меня стало откровением посреди ивента буквально, что чтобы открыть их кастомные боеприпасы, нужно было также фармить очки батл пасса, а не фармить очки оружия. То есть это меня как-то удивило, это прошло вообще мимо меня, и я был удивлен, что это было именно таким образом реализовано. Вот. Поэтому за кучу гринда мы получаем тест двух оружий. Поскольку, сообщаю для тех, кто не знал, если вы скипнули этот ивент, вы не разблокировали, соответственно, это оружие, не разблокировали, соответственно, боеприпасы, ну, я так думаю, насчет боеприпасов, насчет этого на самом деле не уверен, то, опять же, если вы все скипнули, то вы, собственно, ничего не получите и не сможете играть с этим оружием, потому что его нужно будет разблокировать. А вариант его разблокировки разработчики предоставят только в следующем обновлении. И вариант разблокировки этот будет за счет прокачки ранга вашего аккаунта, то есть, который вот этот престижный ранг. Ну, не ранг престижа, именно вот, который прокачивается от 1 до сотни. То есть где-то на 22-м или 24-м уровне будет разблокироваться новый Goldwall офицер, и на 40 каком-то будет разблокироваться новый дробовик. То есть, если вы скипнули ивент, то, соответственно, только так вы сможете открыть эти оружия. Если вы ивент не скипнули, если вы разблокировали это оружие, то, соответственно, у вас все останется в раннем типа доступе к этому оружию. То есть у вас типа привилегия, чтобы вы поняли. Однако, да, была проблема, ее вроде решили, но тем не менее. Если вы престижитесь, то у вас оружие может исчезнуть. Однако разработчики сказали, что они это пофиксили. Однако, как говорится, не надо престижиться, это бесполезно. Вот. Возвращаемся непосредственно к батл пассу и нашему ивенту. Стоит ли гринд того? Ну, оружие не сказать бы, что прям супер такие прям отличные, с которыми прям очень сильно хочется играть, особенно пистолет. Хотя дробовик очень-очень неплохой. Вот. Кстати, не будет лишним упомянуть про то, как разработчики именно ввели, не знаю, как сказать, лорную составляющую плюс финансовую составляющую этого ивента. А именно, они добавили первый единственный скин на удушающие бомбы, который стоит 1000 бладбондов. И непосредственно, чтобы как-то компенсировать, нивелировать эту цену, невъебенно просто огромную, они решили выпустить DLS, при покупке которого и при непосредственном выполнении всего Battle Pass вы получаете кэшбэк в виде 800 бладбондов, если вы покупаете этот скин. То есть фактически вы покупаете скин за 200 бладбондов, если вы купили себе DLS и прошли весь Battle Pass. Короче, с одной стороны, это как бы почему нет, никто никого не принуждает все покупать. С другой стороны, это, ну, немного такое себе было, особенно учитывая, какое количество багов разработчики привнесли с этим обновлением, с этим Battle Pass'ом, с этим ивентом. Поскольку багов было полно. Это как звуковые баги с тем же пугалом, с теми же ульями, которые постоянно издают какие-то звуки после того, как сдохнут. Это какие-то поломанные хитреги, как будто я в Сидж зашел. Это вообще было что-то с чем-то.
То есть реально было очень много каких-то моментов, которые реально портят, ну, либо меняют восприятие и впечатление от игры. То есть как мертвые охотники могли продолжать перемещаться в виде трупов и так далее. Это все было очень интересно. Вот, сейчас более-менее вроде бы что-то пофиксили. Кстати, баг с Ромеро, который перекрывает полэкрана, еще не пофиксили, но пофиксят только, может быть, следующего обновления, они вроде тоже об этом сказали. Вообще, это все было очень так себе. Говоря по оружию, собственно, забудем уже про Battle Pass. Оружие, на самом деле, неплохое, не хорошее. Дробовик Winfield Slate очень классный, мне понравилось, но мне тяжело дается игра с дробовиками, мне тяжело дается вера в дробовики, которые не ваншотают людей. Собственно, это именно туда и относится, поскольку эффективная дистанция, она вроде бы не настолько хорошая, насколько могла бы быть. Однако, со слаксами этот дробовик топ-2. Топ-1 это Crown and King. То есть вы вставляете слаксы, и это очень хороший дробовик, очень хорошее оружие, которое реально неплохо перформит. Но опять же, это 500 баксов. То есть 300 баксов за дробовик и 200 баксов за слаксы. Говоря о новом офицере, на который возлагались огромные надежды, особенно когда я узнал, что в нем есть ПМЖ, там все не настолько хорошо, как выглядело изначально. А именно, реализовать его потенциал скорострельности, реализовать его потенциал ПМЖ очень трудно. Во-первых, потому что прицел отвратительное дерьмо. В эту мушку невозможно целиться просто никак. Когда вы стреляете с максимальной скоростью, доступной этому пистолету, как его сказать, господи, прицел, пистолет не успевает полностью нормально вернуться в исходное положение, что затрудняет прицеливание еще больше. И поэтому, опять же, пользоваться этим нормально, ну, просто не удается. Один раз мне удалось реализовать ПМЖ-патроны. Я вам сейчас покажу этот клип, соответственно. И, возможно, это единственное применение этого оружия с этими патронами, потому что иначе, ну, это очень сложно. Очень сложно не только из-за прицела, как я уже сказал, но и из-за того, что скорость полета пули у него просто отвратительно низкая. Это, ну, немножечко выше, чем у арбалета, это просто отвратительно. Очень тяжело с ним стрелять, особенно на средние дистанции. На близкие тоже, но на близких хотя бы это более-менее реалистично выглядит. На средних и дальних все, это конец, это просто рип. Вот. В общем, да. Дробовик хорош, пистолет не очень. Поэтому к этому ивенту я, честно говоря, не знаю, как относиться именно в этом отношении. То есть, ну, как бы прикольно, нам его хотели показать лор по большей степени этим ивентом. Они вроде что-то показали, но как-то, не знаю. Оружие неплохое, но стоит ли оно этого адового гринда, который они требуют, ну, я бы на самом деле очень сильно поспорил. Опять же, если вы не разблокировали это оружие во время ивента, разблокируйте его в следующей обнове. Вот. В общем, все. Закругляемся насчет этого, насчет ивента на этом. Вчера или позавчера на днях был стрим разрабов. И они показали какие-то свои дальнейшие планы. Я это все, естественно, проскипал, но они показали прикольные штуки. В будущем, в ближайшем, нас ждет добавление новых мобов. Собственно, я просто нагло спизжу трейлер Мы разменялись, там один остался. Крайтеков и немножко вам покажу. А именно, нас ждут новые мобы, и нас ждут дейлики, за которые нам будут давать бладбонды. Это хорошо, это круто, но, пожалуйста, Крайтеки, почините баги, чтобы можно было играть. В общем, да, это, наверное, все, что я хотел сказать. Да, думаю, да. Безусловно, большое спасибо всем, кто подписался на канал, подписчиков резко стало достаточно много. Я очень сильно это ценю, это очень приятно, это очень классно, и большое вам спасибо. Если вы на канал не подписаны и видите это видео, я буду очень рад, если вы подпишетесь, поставите лайк, может даже что-то откомментите, поскольку это бустит видео, это бустит меня. Это также мотивирует меня, на самом деле мне не было вообще никакого желания что-либо сегодня записывать, однако я увидел, что дела у меня на ютубе стали чуть получше, и поэтому я здесь. Вот, поэтому да. Спасибо всем еще раз. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, приходите на стримы, которых сейчас нет, но вы все равно приходите, никогда не будут. Вот, поэтому да. Лайки, комменты, там колокольчик, вот это все. Всем большое спасибо, всем удачи, всем пока. И если тут останутся какие-то клипы, я не знаю, их не очень много, то приятного дальнейшего просмотра. Если нет, то увидимся с вами в следующем видео. Все, всем удачи, всем пока. Вот можете посмотреть на мое оружие. Ну что, Вайлд, литое или нарисовано? Но пиксельное у меня и ни хера не видно. Пиксельное тоже неплохой вариант. Пиксель-арт. Да. Майнкрафт.
Он убежал вон туда, за этот кремень. Лачуга, не знаю. Мы что. обменялись выстрелами. Вот ты его С не бил? чуваком. Нет, другой человек. Я убил его. Найс, хорош. Серым Чекаю. в спине. Там же, А, там же, там чувак. же, там же. За забор забежал только что. Только один человек остался. Да. Он кидает Он что-то. отступает далеко. Это ты. Я не вижу Не вижу сверху, его. куда он бежит. Попал. Попал. Попадание. В одно. Попал. Он не сдох. Я с Мосинки попал. Я добил. Со слаксов. Хорош. Найс, просто найс.